приятное дело. И кроме того, изнурительный труд. Все пляшут, все скачут и песни поют. А я, птичьей стаей забытая, сижу здесь, как дура набитая. Ах, я бы могла полетать, отдохнуть, когда б за меня здесь в гнезде кто-нибудь, хоть кто-нибудь тут посидел подходящий. Какой-нибудь дур? То есть друг настоящий. Ах, я от тоски умираю одна. Тут птичка внизу увидала слона. Слона? Слона. Слона? Слона. Эй, слоник! Слоник. Слонище! Слонище. Лентяйка кричит. Не видишь? Голодная птица сидит. Пока ты слонялся без дела, я высохла. И похудела. А ну посиди за меня. Хоть часок. Пока я слетаю в соседний лесок, куплю там чего-нибудь к чаю и быстро вернусь. Отвечаю. Хотя толстокожий. Я верю в тебя, дорогой мой, ты сможешь. Я очень прошу, я тебя умоляю, клянусь, я туда и обратно слетаю, да ты не успеешь и глазом моргнуть. Чуть-чуть посидишь и отправишься в путь. Ну что тебе стоит? Ну что тебе стоит? Но дело совсем не такое простое. Задумался слоник. Ну что ж, так и быть. Попробую вас на часок подменить. Я баюшки баю, яичку спою, все сделаю. Слово слоновье даю. Ну как это классно, прекрасно, ура! Садись, дорогой, извини, мне пора. Задумался слон. И потом, чуть дыша, на дерево с палкой полез не спеша. Сначала поставил подпорки под ствол, насест изготовил, табличку нашел. Усевшись, подумал. Вот это наседка. Такие в природе встречаются редко. Ни крыльев, ни перьев, лишь хобот да уши. Зато я покоя птенца не нарушу. Весь день он сидел и яйцо согревал, а ночью гроза налетела и шквал. Гремели раскаты, и молнии били, потоки
22. Слоны не бросают на ветер слова. Дождь растут и цветы, и трава. Слоны не бросают на ветер слова. А птичка меж тем на далеких Гавайях упала, срезвилась во все, отдыхая. Решила, что жизнь хороша лишь тогда, Когда не видать ни яйца, ни гнезда. Представьте, что жизнь хороша лишь тогда, когда нет птенцов, яиц и гнезда. Бездельничать очень занятно, чудесно и даже приятно. Нет, я не вернусь в беспросветную грусть, я даже подумать об этом боюсь. Не делайте мне замечаний, яйцо я оставила с няней. Селфи, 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 фотки, шмотки, шмот. Я и берег моря, золотой песок. Пишу в инстаграме, смотрите, друзья, какая в купальнике классная. Скорее поставьте мне лайк. До встречи на пляже Ямайки. Я не вернусь в беспросветную грусть, я даже подумать об этом боюсь. Не делайте мне замечаний, яйцо я устроила, яйцо как положено. И стал быть слоник, сидел и сидел, уж лес пожелтел и совсем опустел. И снег полетел. Все вокруг бегом стало, а слон все сидел, как сугроб небывалый, упрямо твердя про себя, как стихи. Яйцо не овчи, не замерзнет овчи. Соседи лесных облетела молва. Смотри, не бросают на ветер слова. Снежинки кружили, снежинки летели, и песню зимой очень странную пели. Дики, снежинки, пушинки, вчера ночевали в небесной перинке, танцуя, теперь полетим на поля, где первым морозом нас встретит земля, где первым морозом нас встретит земля. Мы землю теплом укрываем, дин-дон, дили-дон, напеваем. Дин-дон, дили-дон, дили-дон, тра-ла-ла. Слоны не бросают на ветер слова, слоны не бросают на ветер слова.
другую беду принесла для слона. Друзья набежали веселой гурьбой. Эй, слоник, дружище, что это с тобой? Глядите, ого! Мы глазам не поверили. Наш слоник в гнезде выседает на дереве. Он страус, наверное. Фазан, карастей, глухарь и семейство ужасных детей. Они посмеялись, они разбежались, тяжелые ветки устало качались. А слоник сидел одиноко в гнезде. Весна! Суета! Веселятся везде! Ему бы все бросить, пойти поиграть, но он продолжал про себя повторять. Сходятся ветки, щекочет листва, слоны не бросают на ветер слова. Название несла, пусть звери смеются, смотрите, великие, они не сдаются. Но слоник бедняга не знал и не ведал, три хитрых охотника крались по следу. Три ветки! И слоник вернулся назад. Три черных ружья, убивающий взгляд. Стреляйте, стреляйте, но я не уйду. Вредить не позволю яйцу и гнезду. Пусть кончится гибелью эта глава. Слоны не бросают на ветер слова, но выстрел не рядом, и думает слон. Я жив? Это странно. Я сам удивлен. Позвольте, неужто? Я просто сражен. Как странно, как ново. На дереве слон. А вдруг это модно? Тогда поглядим. На денежки цирку слона продадим. Тут сучьев покрепче, они нарубили. И клетку с колесами соорудили. И дерево в катке поставили вместе с гнездом и несчастным слоном на насесте. Приглись, потянулись. Эй, ухнем! Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. И скрылись. А ветер нес их слова. И долго они пробирались по скалам, ущельям ужасным, горам небывалым, и к лесу тащили, кряхтя за собой, пока не
цирк на Гавайях. Курортная местность Звалась Гранула. куда от гнездовья Мадам порхнула. и в поиске новых и ярких знакомств Она перекрасила перья. нет перья. Перья! Перья! Обманщица птичка, болтаясь без дела, Конечно, она с высоты углядела. толпу и флажки циркового шатра. Я шоу хочу, цирк приехал, ура! И птичка дугу прочертив в небесах, пикирует вниз на арену и... Ах, я вас узнаю. Он тотчас побледнел, но вслух ничего и сказать не успел. Как раз в этот миг оглушительный дождь послышался из-под насиженных мест. Слон слышит царапанье И бормотанье, и скрип скорлупы, и по стенкам шуршанье. Как будто и впрямь он недаром сидел на этом яйце 48 недель. Мой птенчик родился! Настала пора! Слону аплодирует вся детвора! вон! Птичка вскипела, сама не своя. Ты вор-обманщик, хозяйка здесь я, похитил яйцо бедной птички. Позор? Позор! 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 Прочь, вон от гнезда, лопоухий, ты вор! И медленно слон отступил оглушен, из хохота вырвался жалобный стон. Вдруг это яйцо раскололось на части. Но только там птичка диковинной масти, а слоник, так долго сидевший в гнезде, На дереве звезды ночной пустоте, дневной суматохе и в качке морской, терпевший то холод, то голод, то зной. Смотрел то на хобот птенца, то на ушки. Они, как у детской слоновьей игрушки. Ты маленький слон, ты такой же, как я. Теперь мы родны, теперь мы семья. директор протер кулаками глаза. Под куполом цирка. И вдруг чудеса. Да как же наспать нам его наконец? О, птенец слоноухий! Нет, Крылатый слонец? нет. Ну так и должно быть. Должно быть! Должно! Кому-то обидно, кому-то смешно. Но все согласились, что дело по чести сейчас разрешилось на птичьем насесте. Пусть цирк превратится в большой детский сад. Да здравствует слон и слоненок! Виват! Сказка, как сказка, но часто бывает, кто-то нам слово и вдруг забывает. Тает обещанных фраз пустота. Взяли собачку, помотали кота. Слово держи и увидишь тогда, что ты слово верные друзья. Слова летят быстрее воробья. Слова решают трудные задачи. А это ключ к успеху и удаче. И мы слоновье слово вам даем. Еще не раз сыграем и споем. И нет у нас другой задачи. А это ключ к успеху и удаче. И удаче. Слово весомее, чем золотой. Слон со слоненком вернутся домой. Формула счастья, как правда проста, кроется в слове секрет волшебства. Слово держи и увидишь.
и удача. И мы слоновьим словом даем, еще не раз сыграем и споем. И нет у нас другой задачи, а это ключ к успеху и удача, и удача. Театральная студия «Феникс», город Королев. Режиссер и руководитель Людмила Юрьевна Аркадова. «Слоны не бросают на ветер слова». Давайте, друзья, еще раз бурно поаплодируем.